Сегодня мы живем в мире, где информации стало больше, чем когда-либо. Новости, посты, видео – все это ежедневно заполняет наши телефоны и экраны. Но одновременно с этим растет и поток ложной информации. Фейки, манипуляции и слухи влияют на то, как мы думаем, кому доверяем и за кого голосуем. А от этого зависит то, как мы живем. Как распознать дезинформацию и не стать ее жертвой? Именно об этом мы поговорим сегодня с журналистом Натой Чеботарь. Ната, здравствуйте. Здравствуйте, спасибо за приглашение. Приглашаю начать с основ. Что такое дезинформация и почему ее становится больше? Мне кажется, что за последнее время это слово звучит, как раньше говорили, из каждого утюга. И каждый раз удивляет то, что если задать человеку вопрос, вот такой же, какой вы мне задали, что это такое, не все могут ответить, что такое дезинформация, потому что дезинформация — это не просто какая-нибудь ложь. То есть если мы скажем, что в Кирсово построили Эйфелеву башню, это дезинформация, но это простая ложь, которая не несет никакого вреда. Она ни на что не влияет. Она может повеселить, позабавить, заставить какие-то там, скорее всего, повеселить, да, поднять настроение. Но когда мы говорим о дезинформации, мы должны понимать, каждый должен понимать, что это намеренно созданная, неправильная, неправдивая, ложная информация, которая всегда имеет злой умысел. Это отличительная черта того, что мы называем фейком и дезинформацией. Потому что предназначение дезинформации — влиять, захватывать эмоции, воздействовать на особенно чувствительные точки, манипулировать страхами. Это все причиняет большой вред. А когда это имеет долгосрочное воздействие, это может привести даже к тому, что общество, я не люблю это слово, оно имеет очень специфический, категорический уже смысл, зомбированное, да? Потому что если мы заметим то, что происходит в Гагаузии, в Молдове, значит, для кого-то мы зомбированы, для нас кто-то другой зомбированный. Я бы не хотела употреблять такие термины, но другого подходящего пока нет. То есть покуда кто-то создает какую-то информацию, чтобы захватить умы других людей, он это делает точно так же, как происходит с теми, кого зомбируют. То есть чужой смысл вкладывается в голову людей и подчиняет их уже не их интересам, а своим собственным. Вот как-то так. Да, а как простому человеку разобраться, где правда, а где фейк? Это тоже сейчас кажется, что просто сделать. Но когда я наблюдаю за тем, что происходит у нас в обществе, мне кажется, что самое простое оказалось самым сложным. Потому что есть простое правило, да, перепроверить источник. Перепроверить несколько источников. Но давайте посмотрим правде в глаза, да, кто это делает. Мне кажется, что кроме журналистов сейчас никто в обществе, никто не озабочен тем, чтобы перепроверять источники. Особенно люди старшего возраста. Не только наши одногодки, а третьего возраста, да, которым уже за 70. Они сейчас тоже активно пользуются гаджетами, телефонами. Это очень хорошо, с одной стороны. Насколько они привыкли к тому, что, увидев какую-то информацию, которая их чем-то привлекла, задать себе вопрос, а это правда изначально? Понимаете, мне бы хотелось донести такой простой якорь. Вот когда я читаю заголовок, и каждый человек должен это себе взять за правило, неважно, молодой, подросток, взрослый, пенсионер, я увидела какой-то заголовок. Если он задел какое-то мое чувство, все, вот здесь остановись. Просто подумай, кому надо меня задеть. Какое чувство может задеть? Страх. Какое чувство еще? Обиду. Сейчас очень сильно у нас используют национальную гордость. И надо понимать, что люди, которые пишут дезинформирующие новости, это не дилетанты с улицы. Они, как правило, хорошо владеют нейропрограммированием, они хорошо знают психологию, они
Возможно, этому учились, если мы будем говорить о тех, кто когда-либо имел какие-то отношения со спецслужбами. Да? Люди, сейчас я тоже не хочу злоупотреблять этим термином, гибридная война, но мы не можем это отрицать. К сожалению, мы находимся в этих условиях. И то, что мне не нравится, но то, что реальность отражает, выражение «на войне все средства хороши». Вот для них все средства хороши. Поэтому очень легко человеку, неискушенному в проверке новостей, попасть в этот капкан. Но этого можно избежать или помочь себе хотя бы, знаете, вот эту поговорку «коготок увяз, всей птичке пропасть». То есть вот стоит только чуть-чуть тебя зацепить, и если ты не остановишься в этот момент, ты уйдешь вот в это болото, и все, тебя оно поглотит. Вот я бы хотела, чтобы вот это простое правило начало действовать. Знаете, мы можем говорить о многих правилах, о том, как перепроверять источники, о том, как их сверять. Но пока человек сам не научится ставить себе ограничения именно по заголовку. Как правило, у нас сейчас такие заголовки, которые уже тебя бьют. Они уже тебе задают весь тон того, что будешь читать дальше. Вот как только ты прочел заголовок, который тебя задел, и у тебя внутри всколыхнулось хоть какое-то чувство, вот здесь надо остановиться. Задать себе вопрос, кому надо, чтобы я испугалась, кому надо, чтобы я обиделась, кому выгодно, чтобы я захотела думать так, как говорится в этом заголовке. Потому что, к сожалению, не все авторы честны перед своей аудиторией, а когда у них есть вполне конкретная цель эту аудиторию сбить с какого-то самостоятельного мышления и увлечь в собственное русло, то там никто не выбирает как сказать, корректных методов. Поэтому я думаю, что сейчас здесь, если отвечать на ваш вопрос, прежде всего сам человек, который читает новости, потребитель новостей, должен позаботиться о том, чтобы не попасть в ловушку. А кто сегодня чаще всего становится жертвой дезинформации? То мы уже говорили об этом. Любой человек, который читает новости. Раньше было как-то проще, газеты, да, были. Сейчас газет практически нет. Я не знаю, в Гагаузии существует печатная пресса еще или нет. Но как только ты утром просыпаешься, твое первое намерение – это узнать, что произошло, пока ты спал. Ты открываешь телефон, любой свой гаджет, заходишь в интернет, и на тебя просто выливается лавина новостей. Новости – это такой обобщающий термин, потому что не все, что мы потребляем, можно назвать новостью. У журналистов есть такая шутка: есть новости, есть старости. То есть вот что-то, которое уже произошло, на это надевается новый каркас. Это такой специфический термин и такая специфическая журналистская шутка. Но из категории старости мы можем взять, допустим, вот эти бесконечные игры на проблемах языка. Бесконечные игры, манипуляции на проблемах национальной гордости, национального самосознания. Бесконечные игры, попытки влиять на теме унири. Сейчас это опять всколыхнулось. И это у нас постоянно происходит, обостряется в период перед выборами, но и в период между выборами нельзя сказать, что эти темы исчезают. То есть ты все время находишься под прессингом каких-то новостей, скажем так, да, которые постоянно тебя заставляют испытывать тревожность. В том смысле, что ты не знаешь, чего ожидать дальше, если ты не умеешь разбираться в информации. Человек, который, не знаю, я бы к категории уязвимых, конечно, отнесла бы пенсионеров. Ничего не хочу сказать о возрасте, но все-таки и в силу возрастных изменений психики у них способность критически воспринимать информацию, она все-таки ниже, чем у людей среднего возраста и у молодого. К такой же категории наиболее уязвимых в плане некорректной информации я бы отнесла подростков, но, как показывают в основном опросы, подростки не интересуются политикой и
хотя бы за них мы сейчас можем быть чуть-чуть более-менее спокойны, что как минимум на них не воздействует дезинформация политическая. Но на них воздействует другого рода дезинформация, да. Она тоже, к сожалению, не к приводит сожалению, ни к чему да, хорошему. мы не можем сказать, что подростков не используют, и также мы не можем отметать среду в семье, потому что, как правило, ну не как правило, это так и есть для каждого ребенка, чаще всего мировоззрения, которые распространены в семье между взрослыми, дедушками, бабушками, папами, мамами, они давлеют до определенного возраста над ребенком. Естественно, если он слышит в семье, что Женя Гуцул молодец, то, выходя в интернет и читая что-то, что не соответствует представлениям данной семьи, как вы думаете, чему он больше поверит? Это понятно, но и надо говорить о том, что сегодня на современном этапе манипуляций стало очень много, видов манипуляций. Какие, на ваш взгляд, сегодня используются широко и как они воздействуют на людей? Ну, это не только, на мой взгляд, это как бы люди, которые в этом работают, они знают эти виды, они наблюдает вот эту вот постоянную цикличность в использовании этих видов. Это то, что я уже перечислила. Мы начинаем создавать какую-то другую параллельную реальность. Это один из видов. Тех, кто хочет захватить внимание. То есть они используют такие нарративы, такие посылы, которые уводят человека из этой реальности, особенно человека, который не способен мыслить критически по каким-то разным причинам. Может, он не ставил перед собой такую задачу. Вот говоря о том, что прочитал заголовок, который цепляет, остановись и подумай, кому это надо. Вот как вы думаете, у какой части нашего населения есть такая привычка? Я уверена, наверное, почти на 100%, что никто не задавался вопросом, как я могу сам себя оградить от того, чтобы на меня кто-то влиял. А я этого не замечал. Потому что, допустим, когда нам говорят, что скоро будет война, да? Вот это один из видов манипуляций, которые мы слышим практически во всех, я даже не знаю, как их назвать. Их назвать оппозиционными СМИ не хочу, потому что, как говорится, слишком много чести. Назвать их, ну давайте назовем их некачественными, потому что есть совершенно определенные требования к качественной журналистике. Вот эти СМИ, телеграм-каналы, в ТикТоке каналы, в Инстаграме, в Фейсбуке, группы, странички, их невозможно назвать СМИ, но они фактически взяли на себя функцию СМИ. СМИ — это что такое? Это просвещение, это информирование. Раньше также была такая функция у СМИ, как пропаганда, но сейчас это слово имеет настолько негативный смысл, что любое триггерит само звучание. Хотя если мы говорим о пропаганде, то есть СМИ могут пропагандировать и навязывать здоровый образ жизни. Да? Допустим, пишем, создаем сюжет и говорим, что курить вредно, пить вредно, спорт полезен. Это пропаганда в чистом виде, то есть она со знаком плюс. Есть пропаганда со знаком минус. Что они делают? То есть какие инструменты еще используют? Вот, создают то, что мы тоже, кстати, видели, как минимум со времен Ирины Влах. Вот, центральная власть – это образ врага. То есть создать намеренно образ врага из какой-то группы, которая тебе либо по твоим каким-то личным причинам не симпатична, но в контексте Ирины Влах мы не можем говорить о личных причинах, хотя, не знаю, были где-то предположения, что у них просто чисто женская ревность. Я, конечно, в это не верю, потому что я любую женщину рассматриваю глубже, чем просто женщина, которая завидует другой женщине, тем более женщина-политик. То есть это очень... Как сказать, это не то, что неприятно и не смешно, это как-то где-то глупо. мелко даже. Мелко, да, совершенно верно. То есть я никогда не воспринимала серьезно ни один материал, где звучало, что Ирина Влах завидует Майе Санду или Майя Санду завидует Ирине Влах. Они совершенно разные. Они обе занимаются политикой, они обе долго в политике, они обе имеют определенный вес среди тех, кто их поддерживает, и определенный противовес среди тех, кто их не поддерживает. Поэтому говорить о том, что есть зависть, мы не можем. Ну, я не могу, во всяком случае, может, кто-то и может. Но Ирина Влах использовала образ Майи Санду для того, чтобы все, не все, допустим, 8 лет, но как минимум 3 из 4 последних лет своего мандата целенаправленно, методично
планомерно, раз за разом записывая свои ТикТоки, Инстаграмы, Фейсбук, лайвы, рилсы, у нас всегда была красной нитью одна и та же мысль, что вот этот человек, у нее, кстати, была и вот такая мизогинистическая формулировка, эта женщина хочет уничтожить Гагаузию. То есть вот такой нарратив, у которого даже нет никакого доказательства. И просто потому, что она имеет свой авторитет, люди, которые, допустим, за нее голосовали или которые ей симпатизируют, они как думают, ну если это сказала Ирина Влах, значит это правда. Она же нас не может обманывать, она же не может сказать что-то такое, что не является действительностью. Почему не может? Она может. Она не объясняет людям, что она не может прийти на встречу, допустим, с жителями какого-нибудь села и сказать: слушайте, у меня есть собственные амбиции, и я хочу добиться этого, а как я к этому приду, это мои личные дела. Это было бы правдой, но эта правда разрушит ее карьеру или имидж позитивного политика, да? Поэтому она это не делает. Поэтому что она использует? Она использует дезинформацию, она использует ложные нарративы. Еще один инструмент манипуляции – это, так сказать, повторяющаяся иллюзорная правда. Потому что, допустим, мы берем какой-нибудь лживый нарратив, и если мы его часто повторяем, человек настолько к этому привыкает, что у него начинает выстраиваться вокруг этого нарратива какая-то своя особенная реальность, в которой он живет. Допустим, очень хорошо получилось за недолгих, даже не за 3 года, вот у нас шоровская власть в Гагаузии 3 года, да, но у них очень хорошо получилось где-то за год, за полтора навязать в Гагаузии мнение о том, что именно действующая власть хочет уничтожить Гагаузию. Вот это создание какой-то параллельной реальности, которую они озвучивали на всех митингах, на всех протестах в Камрате, в Кишиневе, когда они ходили протестовать около тюрьмы. Главная мысль была в том, что мы сейчас отстаиваем Евгению Гуцул, потому что в ее лице хотят уничтожить автономию. Давайте посмотрим вглубь. У нас есть хоть одно доказательство того, что Кишинев собирается уничтожить автономию. Где? Где оно? То есть сейчас у правящей партии нет большинства, но они имели абсолютное большинство в предыдущем мандате. Когда это могли сделать? Конечно. Почему они этого не сделали? То есть они что, ждали какое-то благоприятное, какое-то подходящее время? Почему никто из людей, которые начинают жить в этом нарративе, не задает себе вопрос, а на чем они строят вот это свое? Смотрите, это даже уже не предположение, это убеждение, в котором им удалось их заставить жить. То есть то, что Кишинев хочет отобрать у Гагаузии статус особый, то, что они хотят изменить Конституцию таким образом, чтобы Гагаузия перестала быть автономно-территориальным образованием и стала одним из регионов Молдовы. То есть такой вот ложный нарратив потихонечку он вы знаете, озвучивался, смотрите, и стал жить. Да, что произошло? Они уже не должны даже это говорить. Это есть такой феномен, как окно Овертона, да, когда ты потихонечку начинаешь вбрасывать в медиапространство априори неприемлемые вещи, но со временем из-за того, что это часто повторяется и расширяется, они просто становятся новой реальностью. И тогда уже не приходится, им даже не нужно стараться, потому что на сегодняшнем на сегодняшнем мероприятии в ДК Узун уже совершенно спокойно говорил о том, что мы должны отстоять Гагаузию, потому что Кишинев хочет уничтожить. Мы должны отстоять. У нас ее кто-то отбирает? Но это такие тонкие технологии, в которых разобраться простому человеку очень сложно. Вот против таких технологий есть ли какое-то золотое правило? К сожалению, я думаю, если бы такое какое-то не правило, а если бы такое решение существовало, я думаю, что давным-давно уже удалось бы победить сам феномен дезинформации и манипуляции как таковой. К сожалению, его не существует, кроме того, чтобы человек, как я уже говорила в начале, не захотел сам понимать, зачем мне сейчас, не будем использовать такой термин, подсунули, но вот он часто сам всплывает, поэтому это что-то, что не то, что я захотела прочитать, а то, что мне подложили, да, опять ассоциируется с подложить свинью,
Человек должен сам понимать, нет такого механизма, который защитит. Хотя государство сейчас борется, на уровне государства сейчас борется с фейками, с дезинформацией. Очень много редакций, которые делают качественную журналистику, делают специальные программы по медиаграмотности. Медиаграмотность сейчас преподается в школе, не знаю, как факультатив или как часть какого-то курса. Да, то есть есть механизмы, которые позволяют человеку расширить свой кругозор и начать чуть более уверенно ориентироваться в море, в океане информации. Но нет такого механизма, к сожалению, который его защитит, потому что если бы был такой механизм, смотрите, тогда обязали, допустим, если ты публикуешь фейк, пиши рядом фейк. Ну, как значок рекламы, да, ты обязан написать, что это реклама. Вы упомянули медиаграмотность, и действительно в ряде стран в школах уже стали вводить как обязательный предмет такой вот предмет, как медиаграмотность, наряду с такими предметами, как чтение и математика. Но у нас в стране, как вы и сказали, как факультатив в некоторых учебных заведениях этот предмет читается, но, к сожалению, не во всех. Вообще исследователи говорят о том, что наблюдается такая тенденция, что дезинформация становится больше в период выборов. И в некоторых странах стали предпринимать такие шаги. В период предвыборный создаются специальные комиссии, которые отслеживают всю ту информацию, которая появляется в сети и звучит с экранов телевизоров и так далее. И если есть фейки, то эту информацию опровергают. Как быть нашим жителям? Наверное, мы должны в первую очередь сказать о том, зачем нужна вот такая вот информация ложная в предвыборный период. Ну, я уже косвенно или прямо говорила, зачем они создают эти фейки. Для того, чтобы ухватить, захватить и подчинить себе часть аудитории. То есть есть определенный политик, который имеет определенные свои конкретные цели. Ну, я не знаю, чтобы было понятнее, да, есть, например, определенный политик, который ставит главной своей миссией в политике дружбу с Россией. И вот для того, чтобы вот эту свою миссию вывести в люди и для того, чтобы ее отработать, скажем так, потому что, ну, для меня, например, абсолютно непонятно, как можно, будучи гражданином независимой страны, живя в Молдове, служить другому государству. Для меня вообще непонятно, как можно заниматься чем-то, что подрывает устои и государственность твоей страны, и служить интересам другой страны. Ну, окей, это сейчас просто пример. Вот для того, чтобы увлечь аудиторию, они могут создавать и создают, и с успехом, к сожалению, до сих пор этим пользуются, страшилки, да. То есть если вот мы не будем дружить с Россией, что у нас было основное такое? Упадет у нас экономика, мы там обнищаем, нам не будут помощь оказывать. Но, опять же, все эти доводы разбиваются об аргументы, если ты просто открываешь какой-то специализированный сайт, допустим, Национального бюро статистики, да, и ты поднимаешь информацию о том, сколько экспорта, допустим, было за прошлый год, за предыдущие 2-3 года, 5 лет в Россию. Сколько вливаний это принесло в экономику Молдовы? Насколько сильно участвует вообще Россия в том, чтобы Молдова или, допустим, скажем, Гагаузия была сильной, процветающей, или как они всегда это говорят. То есть, вот, кстати, один из видов манипуляции в этом, помимо создания ложной реальности, это еще и иллюзия выбора. То есть, что они говорят? Либо мы будем с Россией, либо мы пропадем. Разве этот фейк новый? Он не новый. Его как минимум с 2014 года здесь внедрили, осваивают и продолжают на нем ехать, потому что референдумы 2014 года, которые все-таки взбудоражили население тогда не на шутку, они незаконны, они не признаны, они ввели в никуда. Тем не менее, политики, которые участвовали в их организации, до сих пор на них едут. Есть такое понятие, да? Оседлал конька и еду. Вот они едут на вот этом нарративе. Почему? Почему люди сами не зададут себе вопрос, да сколько мне можно уже говорить про вот это вот, ну вот эту сентенцию использовать, что мы без России пропадем. Мы же не пропали до сих пор. 2014 год где?
26-й год на дворе. Мы пропали без России? С нами что-то случилось? На нас напала Украина. С 22 года же это нарратив, да? Если мы сейчас вдруг испортим отношения с Россией, на нас нападет Украина. Мы с вами говорим о выборах. И вот такой вот вопрос. Как простому избирателю отличить предвыборные обещания, которые, с предвыборными обещаниями выходят все кандидаты, да? Как отличить такое простое предвыборное обещание от намеренной лжи? Это вопрос, который все время заставляет меня улыбаться. Вернее, не сам вопрос, а когда ты начинаешь думать о том, как вообще, почему происходит то, что из года в год разные политики используют похожие нарративы и почему-то выигрывают выборы. Мы уже... хотела сказать, давайте не будем использовать, но давайте будем. У нас есть аэропорт в Гагаузии. Казалось бы, я помню, когда вообще в первый раз обсуждалась эта история. То есть тогда еще был, по-моему, даже первый башканский мандат Формузала, и тогда проводились какие-то подготовительные работы, и тогда же было сказано, что это нецелесообразно по ряду причин. Если я не ошибаюсь, по-моему, тогда даже было такое предложение, что мы готовы вот эту территорию, где есть наш старый аэродром в Чедерлунге, продать за $1 инвестору, который придет сюда и захочет здесь что-то построить. Но это нельзя было сделать не потому, что люди не хотели вкладывать, а потому что масса причин, начиная от того, что близко к границе другого государства. То есть это было бы масса причин. Тем не менее, после этого с аэродромом пришла Ирина Влах, потом с аэродромом пришла Евгения Гуцул, и люди, казалось бы, даже те, которые живут в Чедерлунге, которые знают, что точно никогда не будет этого аэропорта в Чедерлунге, они все равно эту идею почему-то воспринимали на веру, потому что им хотелось верить. Но когда политик использует какую-то ложь, когда он точно знает, что он это не исполнит, а люди в это верят, так это, я не знаю, насколько корректно будет сказать, что это не политик виноват. Для политика как раз-таки у него есть своя цель. Вижу цель, не вижу препятствий, это тоже, мы здесь много сегодня подходящих поговорок, пословиц употребили, но это одна из них. То есть ему не важно, насколько безрассудно звучит тезис, с которым он выходит к избирателю. Но мне никогда не понятно, почему избиратель позволяет так с собой обращаться, использовать, во-первых, откровенное вранье, а с другой стороны, мне непонятно, насколько сам себя избиратель уважает, чтобы в это вранье бесконечно верить. Бесконечно. Потому что я думаю, что если сейчас к следующим башканским выборам придет какой-нибудь, я не знаю, племянник Дональда Трампа и скажет: слушайте, мы вам построим все-таки этот аэропорт. Люди опять поверят, у меня хотите вы сказать? 90% уверенности, что они опять за это проголосуют. Поверят. Конечно. Очень часто получается так, что вот эти вот фейки и вот эта ложная информация, она становится предметом конфликта и в семьях. Как быть, если в семье один из членов семьи поверил в какой-то фейк и пытается его навязать другим? Как быть? Тут сложно, потому что очень сложно говорить с позиции человека, с которым практически вся родня не общается, по причине того, что мои взгляды и их взгляды на многие вещи, происходящие в Гагаузии и в Молдове, не сходятся. Но есть радикальный способ не обсуждать внутри семьи политику вообще, если ты хочешь сохранить мир, и это тебе важнее всего. Но если ты хочешь, чтобы твои родственники не погрязли в этих лавинах дипфейков и дезинформации, наверное, все-таки надо как-то с ними проводить какие-то мягкие, очень корректные, очень такие с точки зрения любви разговоры, потому что в семье все-таки, как бы ни было, вы родные люди, уйдут любые политики, вы останетесь все равно. И что можно сделать с более молодым по отношению к своим возрастным родственникам? Не спорить, не говорить: эй, что ты там читаешь, во что ты веришь. Ни в коем случае не унижать их достоинство, ни в коем случае не говорить: да ты тупой, что ли, ты старый, ты ничего не понимаешь. Нет, мы все в этом мире сегодня иногда что-то не понимаем. И это нормально для человека что-то не понимать.
И из этого есть простой выход: попробовать понять, захотеть понять, поискать другие источники. Да, то есть говорить, возможно, языком аргументов. Да, мне кажется, что один из хороших способов, помимо того, что если новость или то, что ты прочитал, задело твои чувства, остановись и подумай, кому это надо. Это первое правило. И второе, с такими родственниками можно просто повести попробовать повести диалог в плане того, ну я не знаю, допустим, какой нарратив возьмем. Отличный. НАТО расположило в Молдове 25 военных баз. Это, кстати, фраза, которую сказал друг моего сына, когда был у нас в гостях, и я пыталась с молодежью иногда тоже вести такие разговоры. И вот он говорит: а ты знаешь, что вообще НАТО расположило в Молдове 25 военных баз? Ты представляешь, это же вообще, это немыслимо. Я говорю: а как ты это узнал? Говорю: где ты это прочитал? Он говорит: нет, мне мама сказала. И я, конечно, могла бы сказать: ха-ха, как смешно, это вообще нелепо. Я просто спросила: в каких населенных пунктах? То есть для того, чтобы не поддаваться на такие, скажем, провокации, необходимо обратиться к достоверному источнику информации. К каким источникам должны обращаться жители автономии и жители страны в целом для того, чтобы получать верную информацию, не ложную? Прежде всего, нужно читать официальные каналы. Они сейчас есть везде. Официальные каналы, имею в виду государственные, все министерства имеют, как правило, странички в Фейсбуке и телеграм-каналы. То есть источник выше, чем правительственный, его нет в Молдове. То есть это самая-самая достоверная площадка, где ты можешь узнать из первых уст официальные новости. На русском языке тоже. И на русском, и на румынском, кто чем владеет. Это если мы говорим о стране. Потом есть много хороших, качественных медиа. Я не знаю, будет ли реклама, если я буду их называть, но я думаю, что все-таки их надо назвать, если мы уже заботимся о том, чтобы человек знал, куда обращаться за достоверной информацией, которая как минимум 2 раза проверена. В лучшем случае нужно 3 источника, но минимум 2. Нельзя на веру воспринимать информацию, прочитанную в каком угодно телеграм-канале. Попробуй найти еще что-то. Но Зиарол Дзигарди, безусловно. Антикоррупция МД, безусловно. Ньюсмейкер из русскоязычной. У Зиарол Дзигарди, кстати, тоже есть русская версия. Я могу что-то сейчас пропустить, но это СМИ, которые всегда на слуху и которые всегда могут развеять любое сомнение. А в гагаузских вы меня озадачили, потому что, помимо тех СМИ, которые у нас есть, и вы, Гагауз Медиа, хотя это и не новостное СМИ, но ваша аналитика, она тоже помогает. То есть человеку достаточно смотреть ваши передачи, ваши ток-шоу, чтобы начать разбираться в том, где он сомневался. А насчет официальных я не знаю. Я не знаю, что можно найти на сайте Народного собрания и на сайте исполкома. Я не знаю, за что они получают деньги. Скажите, а если мы говорим о борьбе с дезинформацией, кто должен этим заниматься? Государство, журналисты или граждане? Да, мы возвращаемся к началу, когда я сказала, что мы живем сейчас в условиях гибридной войны, и каждый на своем месте должен этим озаботиться, чтобы не попасть в сети лживой информации. То есть государство делает часть своей работы, журналисты, качественная журналистика делает часть своей работы, а население все-таки должно озаботиться тем, чтобы научиться различать, научиться хотя бы понимать смысл, для чего ими пытаются манипулировать. Потому что, думаю, что здесь все-таки мы не будем перекладывать всю ответственность, но большая доля ответственности лежит на потребителе информации. Потому что если я, допустим, не читаю те СМИ, которые мне говорят о том, что завтра Киев нападет на Кишинев, я, соответственно, получаю меньше информации. С другой стороны, тут палка о 2 концах. Вы знаете, что так психологически устроено, что человек, сомневающийся, он идет в интернет не для того, чтобы получить противоядие, допустим, а он идет для того, чтобы найти подтверждение. И, конечно, алгоритмы сейчас работают так, что ты читаешь определенные новости, и тебе постоянно всплывает в ленте то, что ты хочешь читать, то, во что ты уже веришь. И с этой категорией очень сложно работать. Ната, и последний вопрос. Что значит быть зрелым гражданином в цифровую эпоху, на ваш взгляд? Это такой вопрос немножко
Зрелый гражданин, знаете, некоторые зрелой личностью не становятся, то есть иногда человеку может быть уже и 80 лет, и он все еще не зрелая личность. Как стать зрелым гражданином, сложно сказать. Ну, в плане информации, опять же, перепроверять хотя бы источники, 2-3 источника, попробовать понять, кому выгодно тобой манипулировать. Это твоя ответственность. Ната, я хочу вам сказать большое спасибо за то, что мы с вами смогли поговорить на эту тему. Я думаю, что самый главный вывод, который сделают зрители, которые посмотрят этот выпуск, будет следующий. Конечно же, мы живем в информационном мире, информацию надо воспринимать, надо ее принимать, но к ней нужно относиться критически, потому что информация не только влияет на нас, она влияет и на наши действия, которые мы делаем как граждане этой страны. От наших действий зависит то, как мы живем сегодня и как мы будем жить завтра. Спасибо.